Так, ребят, я дошла до нового пункта назначения. Зеленый свет. Вот такой. Да. Длинную сделаю. Личный огонь. Сегодня возлагали цветы. Я вам снимала, там заходите, посмотрите. Наши деды, бабушки, дедушки, прадедушки. Память ихняя. То, что у нас снесли. Глупые или нормальные. Хочу здесь пройтись, показать вам, какой в Беларуси Витебск. Не, город очень огромный, ребят, очень большой. Я в одном месте только была. Просто пешком заходила. Где и шла, ну, что вам показываю. Ничего такого, это нету. Фонтанчик еще не работает. Тут видите, вот фонтанчики летом. Сейчас не работает, потому что осень, весна, господи, я уже все заговариваюсь. 43-й, 44-й год. Молодежи много. Очень. Хочу туда пройти. Сейчас тут глянем. Вот. Подойдем к этим 3 башням. Детки сегодня стоят. Да. Это наши воспоминания, это наше. Это никуда не деть. Это наши вот родные дедушки, бабушки ложились за это все. Им память такая. Это очень хорошо, что они чтят память наших дедушек, бабушек, погибших. И прошу, ребята, те, которые комментаторы вот эти вот, напишите мне, пожалуйста. Я все буду банить. Поняли? Чтоб сразу не этот самый. Вот. Видите? Героям слава, героям слава написано. Вот так вот. Видите? Вот возложили сегодня эти цветочки. Личный огонь. Молодежная культура. Везде возлагали цветы. На всех памятных рассыпала. Так стоят молодежь, видите, тоже чтят память. Личный огонь. Это они чтят вообще-то память погибших дедов. Спасибо. Пожалуйста. Это отдают честь. Это вот вид отсюда. Вот такой вот вид. Чаек сколько много. Приятно, когда молодежь спрашивает за такие эти вещи, знаете, что их это еще интересует, что это им еще нужно. Это парк небольшой. Видите, здесь парк есть.
Хочу пойти вам показать здесь, какие, видите, в парке стоят техника, видите. Что, ребята, можно на чертовом колесе прокатиться. Хотя оно маленькое, это небольшое. Я вам сначала это покажу, потом уже будем смотреть. Поедем кататься с вами. Просто если я задержалась здесь, надо погулять, посмотреть. Особенно приятно, когда это, знаете, вот такой стоит. Такой. Это, наверное, больше мужчин интересует. Да, ребята, лучше бы этого не было никогда. Ни тогда, ни сейчас. Сколько сейчас погибло невинных людей. И вообще жалко всех людей. Просто странно, что продались. Ну, это мое мнение, ребят, по поводу этого. Это эти старая техника, тем, чем наши дедушки, бабушки сражались за свою родину. За то, чтобы мы жили, за то, чтобы мир был во всем мире. А видите, оно опять все сначала. Любите, люди, друг друга. Начните становиться добрее. Понимаете, добрее. Если добро, как в сказке, знаете, если добро, оно всегда победит зло. Но когда это будет не один человек, это несколько человек. Много нас должно быть, чтобы мы победили зло. Когда-то в детстве смотрели сказки. Смотрели все сказки. Как бы всегда побеждала. Добро зло побеждало. Видите, в каких самолетах летали наши дедушки, бабушки. Каких вертолет. Видите, какой вертолет. Прикольно. Я таких вещей, да, никогда за свои 40 с копейками лет никогда не видела. Видите? Мне-то видно, а вам не видно. Я не могу так снять. Но он не открывается. Там прикольно. Видите? Это все наши воспоминания. Не важно, мне не важно. У меня воевал дедушка, у меня бабушка была дитё войны, в 15 лет картошку сырую, шкарлупки ели, гнилую ели, голод был. Вот, понимаете? Поэтому я всегда чтила, чту и буду чтить тех, кто воевал, кто давал свою жизнь за то, чтобы мы жили, я жила, мои дети жили, моя мама жила там, понимаете, в мире, в согласии, все остальное. А не так, как сейчас просто сделали войну, уничтожение нации, народа. И многие люди уже понимают это. Тот, кто умный был, тот понимал изначально. Зачем это, чего это и почему это. Просто я не хочу в эту, я не люблю политику. Я не хочу в нее даже внедряться. У меня на этот счет есть свое мнение. И здесь высказывать свое мнение, бить в грудь
я вот такая, вот там, то-то, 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 вы такие-то. Нет, ребят, не буду, потому я не хочу, чтобы вы мне там писали какие-то гадости, оскорбления, все остальное. Я же говорю, я вам говорила уже, что меня может судить только Бог, а не вы. А я тоже. А я тоже. Поэтому я просто сегодня отдаю честь своим дедушкам, бабушкам. Какой парк? Он большой. Большой идет парк. Пошла куплю билетик. Куплю билетик. И поедем мы с вами кататься. Да, ребята? Билетик. Ну, сейчас подождите, ребята. Можно билетик на чертово кольцо? Да, один. Рубль может. Есть. Сейчас минуточку. Ну, пожалуйста. Угу. Спасибо. Спасибо большое. Ну что, ребят, поехали. Готовься. Здравствуйте. А, да, он мне не нужен. Ну, спасибо. Спасибо. Вот так. Такой приятный мужчинка. Такая приятная женщина. Как здесь? Здесь не так. И все культурно, приятно разговаривают. Ну, мне еще никто не нахамил. Ну, здесь. Так, вот видите, такой вид. Вот видите, туда еще детский парк идет. Он, видите? Ну, если видно, ребят. Стараюсь. Не судите меня строго, я только учусь. Только учусь. Быть, я типа блогером. Хочу развиваться в этой сфере. Ну, как вы мне поможете. Видите, как красиво. Все чистенько, видите, все эти чистенькие, гляньте. Нигде ничего не насрано. Меня это, ребят, цепляет, конечно, очень сильно цепляет, потому что, когда ты живешь в стране, в которой люди сами же срут и по этому говну ходят, честно, меня впечатляет, очень впечатляет. И сейчас, приехав в Польшу, многие там тоже принесли то, что с той страны принесли все говно. Полностью все говно. Срут где попало, ломают все попало. Не ценят, не уважают, Мне это странно. А потом обижаются, что вот нас там выгоняют, нас оскорбляют, нас то, нас все, нас кидаются драться, еще что-то, еще что-то. Ну так на вас и будут кидаться драться, когда вы, извините, портите чужое имущество, срете, люди под этими, поэтому ходят. Естественно, им не нравится. Поэтому мне очень приятно, понимаете, очень приятно. Я хотела бы, чтобы у меня дома так было. Такая вот красота сверху. Видите, ребята? Такая красота.
я, получается, вот там живу. Там живу. Где-то, короче, там. Ну, не вот так вот туда ехать. Не туда. Галя смотрит не туда. Галя, вон оно, вон, видите, здание такое длинное с таким пирамидкой, вон такое круглое. Вот это гостиница. Лучи, да, лучи, ну, в общем, как-то так вот, видите, как. Там мы еще в самый верх поднимемся. Что, ребятки, не судите меня строго. Я просто стараюсь быть объективной, как говорится, знаете. И ценить жизнь эту. Потому что то, что прошла я, для меня эта жизнь очень дорога. Очень дорога. Кто, друзья мои, не знают, вот, я уже спускаюсь, видите, какая красота. Это вокруг меня. Представьте, какой Витебск. Это вот туда, вон, видите, вон туда, вот туда еще дальше идет Витебск, туда идет Витебск, вон туда идет, видите, вообще большой, очень огромный. Мы сегодня с вами были вот там, вот возле этого храма. Вот. А если с другой стороны он так красиво так выглядит. Сегодня тут походим, мы завтра еще куда-нибудь пойдем с вами, ребята. Вот. А мне вот там я живу, получается. Вот и как эти стоят красиво. Блин. И я стараюсь, ребят. Я специально сегодня зашла в эфир, думала, вы подключитесь. Будете смотреть со мной дань, как молодежь отдавала, моего возраста отдавали. Ну, блин. Ну, конечно, видно, что много показухи. Вот эти особенно, знаете, эти, как их там называют, ну, эти, которые сидят в высших чинах. Там видно сразу, что показуха. Ну, тем не менее, вот. Конечно, здесь он, видите, красиво. Мне нравится. Я вообще красоту мира начала много лет назад ценить. Очень сильно ценить. Нам жизнь это дана один раз, и мы должны ее ценить. Дорожить ею. А многие пускают ее на самотек. Нельзя так жить. Красота, вы просто поднимите глаза на деревья. Все проблемы, поверьте, все вот эти проблемы наши, они никогда никуда не денутся. Всегда будет белая черная полоса. Всегда. Если не жить и думать только всегда о черной полосе, то, ребят, ну блин. Так и жить зачем тогда? Вы понимаете? Смотрите, как птички поют, как деревья цветут, как травка растет, как вообще, ну блин, мир очень прекрасен, очень. В любую погоду, любой сезон, мир по-своему он прекрасен. Все вот все прекрасно. Поэтому цените это все, дорожите этим всем. А жизнь очень короткая штука. Мы не успеем глазом моргнуть, как все заканчивается. Я вот в своей жизни, вот видите, под старость лет, в 40 лет начала ездить по миру. И то не по своей воле. Ну, для меня это урок, для меня это жизненные опыты. Там, где я сейчас нахожусь, в Польше, мне нравится. Мне нравится, как? Мне нравятся люди, там тоже приятные. Ну, блин, я не знаю, я таких, как бы, я 2 раза, конечно, было у меня такой случай, что неадекватные поляки, там, бухие, какие-то бомжи, там, цепляются денег, да, если ты не даешь, то они на тебя кидаются, еще если слышат, что ты с Украины. Ну, в общем, это не важно. Я хочу закончить эту всю эпопею. Просто наслаждайтесь жизнью и кайф от нее. Ребят, видите, мы спустились. Мы сейчас будем выходить.
сортир там есть. Я выхожу сейчас. Спасибо большое, до свидания. И вам тоже. Вот видите, пожелали хорошего дня. Культурно обращаются. А не то, что у нас там хамят. Иди на, ля-ля-ля. Поэтому, ребят, вот так вот. Хочу найти кафе. Может, в кафе хочу посидеть, блин. Покушать. Я уже кушать хочу. Вот. Иду на выход, ребят. Отключаюсь. Если что-то будет интересное, я вам запишу. Всем спасибо за просмотры. Мира, ребята, добра и любви. Всех обнимаю. Всем до встречи.